В пушистом пледе у камина ты в волнах теплого огня рисуешь памятью картины, себя виня и не виня. Любовь, отчаяние, потери, вы грустью веете во тьме, а можно ли памятью измерить, что дорого тебе и мне? Как болью маялись в разлуках и задыхались жаром встреч, как в ожидании сладких муках себя пытались мы не сжечь. Покой, подаренный судьбою, овеянный теплом души, я в нем, я весь, я пред тобою сижу задумчиво в тиши. В пушистом пледе у камина, при затухающем огне, всегда найдешь себе причину сгрустнуть с собой наедине.